не ленинградец я по рождению. И все же я вправе сказать вполне, что я, ленинградец, по дымным сражениям, по первым окопным стихотворениям, по холоду, голоду, по лишениям, короче, по юности, по войне. В синявинских топях, в боях под Амбою, где снег был то в пепле, то в бурой крови, мы с городом жили одной судьбою, словно как родственники свои. Было нам всяко, и горько, и сложно. Мы знали, можно на кочках скользя, сгинуть в болоте, замерзнуть можно, свалиться под пулей, отчаяться можно, можно и то, и другое можно, и лишь Ленинграда отдать нельзя.